Здорово, друзья! Очешуеть. А какая кнопка орать? G. Блять, какой пиздарик. Дерьмо плечь. Блять! Сука, он прям передо мной появился. Звук на минимум ставишь, она орет как сучка, блять, недорезанная. Доски какая-то хрень рисуется, Что, смотри. члены монстр рисуют, какой-то. что ли, или что это? Это лютая наркомания, опять передо мной появилась, тварь! Надо искать. Меня жестоко поимели, короче. Чпокнули Ничего, всех по черноте. ничего. Идол — это просто какашка такая большая. Все, пока-пока.